Доброго времени суток, уважаемые любители английского языка. Сегодняшняя наша идиома – cast doubt on. To cast doubt on real evidence of their wrongdoing. We've been on trying to cast doubt on the motives and reputations of individuals. And we should never cast doubt on that prospect. Cast doubt on переводится на русский язык как подвергать сомнению, поставить под вопрос. Синонимами этой идиомы являются call into question, question, impugn, raise doubt. А теперь давайте посмотрим на примеры. New evidence cast doubt on his previous assertions. Новые доказательства ставят под сомнение его предыдущие утверждения. Второй пример. The judge cast doubt on his win, as he won way too fast. Судья поставил под сомнение его победу, так как он выиграл слишком быстро. И последний пример. Independent journalists usually cast doubt on official statements. They always double-check it. Независимые журналисты обычно с пренебрежением относятся к официальным заявлениям. Они всегда проверяют это дважды. И в конце сегодняшнего видео давайте практикуем сегодняшнюю идиому и проверим, как хорошо мы освоили сегодняшний материал. Переведите, пожалуйста, следующее предложение на английский язык и напишите ваши ответы в комментариях. И на этом все. Если вам это видео понравилось, пожалуйста, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии и поделитесь с друзьями. Спасибо за время. Thank you for your attention. Bye.